Всем привет, дорогие друзья и гости канала. Непривычно, вот у нас весна, зелено все, да, сразу. То едем все белым-бело здесь, то грязно, а теперь вот дождались зелено. Всем здорово. В общем, что, выдвинулся по промзонке, еду за электриком. Сейчас там за дядь Саней, всем известным, Соловей, на МАН, чтобы нам туманки там через реле, что-то там тудым-сюдым подсоединил, сделал, чтобы все работало, не грелось. Вот, такие дела, такие делишки, девчонки и мальчишки. Сразу извинюсь, как бы то, что не часто стал выкладывать. Вот ролик один отснят уже, да, его осталось мне смонтировать. Ну, кто знает, тот знает. График плотный сейчас по работе, плюс семья, надо не забывать. Сейчас переведу. У нас там у меня с супругой пополнение было. Поэтому бессонные ночи присутствуют. Так что так. В общем, все пока по стандарту. Апрель работаем. Так, как бы, да нет, да работаем. Апрель, в принципе, вот сейчас единственное, это весенние просушки. Вот недавно в Липецкой области прям жестко что-то они жестили. Выездные, такие весы были, щемили ребят, там даже выгружали песок перед весами, чтобы дабы не заехать, не попасть. В частности, одна машина пустая, даже обратно поехала. Одну загрузили, отправлять не стали, ну, дабы не нажить неприятностей, скажем так. Так приятно уже зелено, да? Сам еду, смотрю, после снега и грязи зеленца так радует глаз. Вот. Ну, осталась еще неделька. Так, вот милиция сейчас моргнуть стоит, секундочку. Кафе у робота, они вот любят пощемить постоянно кого-нибудь. Кафе у робота, тут в простонародье у нас называется, стало называться, открылось относительно не так давно. Вот, напишите, как у вас обстоят дела с выездными весами, свой комментарий напишите, кто как вообще, что делает, может быть, объезжает или не едет, или есть какие-то юридические рычаги воздействия, то, что не заезжать, просто, да, понятное дело, то, что не заезжать, там это все особо незаконно, это надо спросить то, все, 5-10 с них, но ну, это слова, скажем так. А как коснись, будем на стуле задницей ерзать. Вот. Что еще у нас, какие новости? Да потихонечку, пока без новостей, работаем, ремонтируемся. Вот по плану Мерседес, там нас чуть-чуть сдвигают, загнать хотим Саньков, Аксорчик, посмотреть, что у нас там по ходовке, ну по передку шкварня, и как взяли, не смотрели, надо обратить на это внимание. Вот. И посмотреть сайлентблоки кабины. Мы их делали, наверное, год назад. Ну, от наших дорог все приходит в негодность. Все сайлентблоки разбиваются. Ну, посмотрим, как теперь будет. О, братишка, наверное, проскочил. Разворачивается. Тут можно, тут все нормально, он не нарушает. Так. А, вот еще, что хотел. Открыл патент, еще одну ИПшку. Вот сейчас жду непосредственно сам патент. Жду сам вот этот, ну, официальный документ, патентная система налогообложения.
Хочу попробовать поработать еще. Ну, то есть свою ИПшку как была, она у меня 10 лет, все она чистая, без долгов, все налоги платятся, все там движения идут. То есть даже какие-то относительно крупные фирмы меня служба безопасности везде там пропускает. Вот. Открыл вот этот патент, жду. У кого, если есть такое, кто с этим работает, на этом налогообложении, кто с этим связан, ребят, тоже, пару строк напишите, какие подводные камни, на что обратить внимание, на что не, как сказать, какие плюсы у него. Хочу одну машину, наверное, туда, на него. Почему хочу? Первое, наличка, соответственно, с одной как бы ИПшки выводить тяжеловато. И не хватает. Иногда получаются какие-то разрывы. А то и опять определенные суммы там больше снимаешь, больше уже налог там за снятие идет. Вот. А сами понимаете, каждый день надо машину заправлять. Каждый день там покупать, какую-то запчасть я, ладно, там оплачиваю или картой, там, либо безналу я оплачиваю. Вот, соответственно, зарплата, то есть, пусть не каждый день, то есть расходы. Вот опять на МАНа поставили тахограф, 56 тысяч новый поставили тахограф со СКЗИ, то есть все за наличечку, извините, как бы 60 рябчиков приготовь. Вот так. Поэтому напишите в комментариях, пожалуйста, как, чего, у кого. У кого НДС, я думал, там, да, писали мне. Я опять говорю, я сам своими пока не вывезу. Образование у меня не позволяет. Я заканчивал Тамбовский институт физической культуры и спорта, то есть спортфак. Я из спортсменов бывших, как бы не бывает, но я из них. Поэтому так, всю жизнь, конечно, стараюсь. И вот сейчас старший у меня плавает уже 5 лет, и младший, бог даст, все тоже будет чем-то заниматься. Без спорта никуда. Ладно, это отступление от темы, но все же. Так, что еще? По МАЗу прошли, 1008, наверное, да? По мочевине, по расходу я говорил, там 1,5 литра у него расход замеряли. Вот, потом ошибка АБС выскочила где-то там на 5500. Получается, выезжали чуть со стройки, не то, что там буксовали, была пробуксовка, буксанули где-то, выехали со стройки, загорелся чек, дорогой не тух, то есть сам автоматически, остановились. Максим остановился, заглушил, выключил массу, включил, все пропало, и вот как бы ездим, все больше не загорается. Вот так. И потом какой-то стук появился. Я вам сейчас видео вставлю. Стук появился, мы думаем, что компрессор. Но сейчас он пропал. Встал еле-еле. Там был прям такой нормальный стучок, компрессор. Позвонил официалам. Они мне сказали, говорят то, что возможно. У них сколько там машин, компрессор работает громко. Хотели заехать, к ним договорился. Они, правда, говорят, заезжайте, давайте мы посмотрим. Но, как сказать, вроде все пропало. И мы не поехали, скажем вот так. Вроде решили пока что подождать. Масла, фильтра, какие, каталожные номера я вам все вставлял. Да, то есть как там замена масла, какой там номер был, какое масло, фильтр, какой там, всю информацию я вам скидывал. Вот так вот. На дафе сегодня меняем масло. Юрич там меняет. Вчера из-за сильного ветра в Липецкой области, сейчас тоже вам видео вставлю.
прям сильно, там очень много баллов. У нас 2 машины не выгрузились. Приехали домой груженые. Ну, как говорят, как это называется-то? Форс-мажорные обстоятельства. Ну, вот такие дела. Даже там и ворот у них сорвало, забор чуть-чуть повалил, крановщики слазили с кранов, с башенных. У меня, соответственно, сорвались 2 обратные загрузки, которые были заявки подписанные. Но благо, как вам сказать, пошли на понимание, на уступки, потому что сами заказчики липецкие были, и получается, они, видя обстановку, я им видео, фото тоже там скинул, они, ну, лояльно ко мне отнеслись. Вот, напишите тоже, пожалуйста, комментарий, очень интересно, вот срыв загрузок, да, вот теперь тоже перевозчики, наверное, смотрите, ребята, у вас бывали что, какие-нибудь претензии, НП, там, кто что там выставляли вам, или какие вы там несли из-за этого материальные, или какие-то там убытки, было или не было. Просто, ну, Господь миловал, как бы серьезно в моей практике за срыв загрузок пока еще ничего не было, ну, расходились или там пониманиями, ну, или какими-то там мелочами. То есть Господь миловал, слава Богу, договаривался, как-то решал, старался такие вопросы. Но, в свою очередь, нас больше бортовали, и нам больше срывали загрузки, то есть и из-за них мы большую часть страдали. Но опять как большую часть страдали? Машина шла пустая, был какой-то пустой перепробег у нее, то есть вот такая вот ситуация. Всем привет, всем здорово. У нас вторник, 23, наверное, да? Да, наверное, 23 число. Выдвинулись что по своим делам. Там бумажки туда-сюда, вот так вот, да, отвезти. Всем хочу сразу передать большой привет. Огромное спасибо за то, что смотрите, за поддержку, что пишете комментарии, что не забываете про меня. Из далекой глубинки, из Тамбова. Как там кто-то написал, Тамбов, говорит, такая дыра, что там ничего нету. Ну, Тамбов, да, и как бы отстает от других регионов, как бы колоссально отстает, я не спорю. Но также в нем живут такие же люди, также они работают, создают, созидают, что-то делают, ходят на работы, работают. Есть заводы у нас не в области, даже про Тамбов. Ну вот все знают, он такого тоже значения российского, по-моему. Тамак, завод КПД, да, там он, что они, получается, панельные дома, он такого большого значения. И Зарок, это вот из старых таких, как бы, заводов, кого я знаю, помню. Вот. Крупный. Ну, сейчас еще федерального значения, наверное, или, ну, регионального, наверное, точно, я так не знаю. Металлсервис, это вот здесь. Такие дела. Ну, как есть. Дыра, не дыра, но вот наши доблестные стоят. Работают, да? Так что всем привет во все концы нашей необъятной. Ребят, всем спасибо большое, огромное. Вот. Мы выдвинулись. У нас что еще? Просушка не кончилась. Конечно, хотелось бы, чтобы все это побыстрее уже прошло, но есть свои такие вот моменты. Осталось неделя, здесь сейчас с короткими перебежками будем вот по деревне, по городу, может, чуть-чуть подвигаемся, хотя и надо уже туда ехать, в те областя везти. Но опять вам повторюсь, ценовая политика просела колоссально, да. То есть, опять же таки, спасибо подписчикам, вот комментарии написали, то, что специально, искусственно создали. Это 100%, я не спорю, потому что
как бы никто не хочет ответственность на себя, во-первых, брать заводы, да, крупные, за перегруз, потому что штрафы, им проще вот этот месяц подождать. Также базы какие-то, потому что отвечают не базы, а заводы, которые там выписывают накладные, которые там официально через весы мы у них проезжаем. Вот. Они не хотят. Соответственно, спад произошел в востребованности автомобиля на данном рынке, я так думаю. Ну, в отрасли, наверное, вот мы возим строительные материалы. Соответственно, базы подзатухли. Из-за этого начинают тормовозничать, как бы возить. Я не говорю, что прям я там такой профессионал и ездю по 160 рублей километр на круг. Нет, я также считаю, также смотрю, как бы, ну, просто есть такие моменты, когда, ну, для меня какая-то есть там дельта, да, и я ниже нее, я не соглашаюсь, не поеду, я откажусь. А знаю то, что прямой поставщик, с кем мы работаем, вот пример по сельхозке, да, он куда-то в сторону Рязани, я ему сказал цену, он ровно половину цены от нее отступил. Для понимания, я не считал на круг, я считал, ну, одну сторону, да, то есть в одну сторону, одно направление, скажем так. Обратка, это уже там я буду сам думать, себе ли или кому ли там что-то как-то, это уже мои будут вопросы. Я посчитал туда ровно полцены, вот ровно полцены повисело, ну, может быть, часа два, все, кто-то увез. Я просто к ним заезжал, подписывать документы, они говорят, да, все, уехали. Ну, вот, что я могу сказать, такие дела. Вот вам, да, потому что лизинги, да, как я, наверное, я-то брал опять, думал, сколько я смогу, вывезу, не вывезу, то есть какой пробег я же брал, все-то считают 20 тысяч пробег, чтобы водитель стоя там ехал за рулем, вот, при этом, чтобы у него зарплата там 120 тысяч была, ну, так же все как там рассчитывают, я помню, кого-то смотрел, сейчас не скажу уже. Вот он так как свою показывал. А у нас пробег, я не знаю, ну, за месяц. Сейчас вот 8 тысяч пробег. Максим сказал. Машину мы взяли 15 марта. Вот по 15 число, я там не знаю, ну, не 20 тысяч, не 10 и не 8. То есть мы чуть больше месяца пробежали 7 тысяч километров на ней. С 18, если мы выехали, ну да, вот 22, ну, 7 тысяч, даже вот по группам 6-7, ну, как я и говорил. Такие вот дела. А там за что, не за что, надо, чтобы машина ехала, чтобы зарабатывалось, колесо крутилось. Так, про ошибку АБС я вам сказал, то, что, да, загорелось в прошлом видео, но потом больше не загоралось. Пошел какой-то большой стук. Как говорил, буду все рассказывать. Я, наверное, вам уже говорил тоже, да, вставлял в предыдущем, в этом ролике, только в начале, наверное. Но это, сейчас вроде пока никаких жалоб таких нету, вроде все утихло, не знаю, может быть, что-то притирается или что-то отваливается, фиг его знает, ну, расскажем попозже. Дорожные вот работы, пожалуйста, все четко. Тамбов преображается, расцветает, все классно, все хорошо. Дороги делаются, все мутится, колеса крутятся. Вы сбили меня, хотел сказать вам, вот в ремне стал ездить, выезжаю, как бы стараюсь пристегнуться, если куда-то в сторону города. Почему? Да потому что камер полно, камер включили, то ли все с весенней просушкой, все с этим связано. Казна пополняется, не знаю, говорил выше, нет. Нам за конец марта, начало апреля штрафов 15 пришло за ремень, за все. Одни и те же улицы, одни и те же перекрестки, маршруты. Но как бы штрафы стали приходить. Поэтому, не знаю, что-то включили, как там у вас в других
городах. Я даже боюсь представить. Я в столицу 100 раз ездил, ну, как тот раз, февраль 22 числа. Видео, кстати, полезное, посмотрите. Может быть, кому-то поможет. Кран АБС там ремонтировал. Штраф до сих пор приходит. Что-то ты не доплатил по платке по какой-то, там 157 рублей отцу там. Все шлют. Я говорю, ё-моё, ну никак не отпустит нас. Москва, блин. Пойму, пацаны. Мультик. А вот такая вот картинка у него. То ли стрелу погнул, что ли, да? То ли что, манипуляторщики. Ну-ка скажите, тамбовские, напишите, вы все знаете. Я уже половину не в курсе. Жалко, хорошая такая стрела. Сейчас он поедет. Или не поедет. Успею, не успею вам показать. Ну вот что увидал. А вон двигается. Давайте сейчас я вам попробую запечатлеть картину. Да, Hyundai погнул стрелу. Офигеть. Да как погнул, разорвал даже. Ё-моё, жалко. Жалко. Уф. Кто это впереди едет? Что это такое? Что везет? Так что обращайтесь, ребятки. Обращайтесь. Перевезем, все сделаем. Смонтируем. Доставка, монтаж. Септики. Ну, в рамках своего канала небольшую рекламу на материал. Так что такие дела. Спешим плавать. Время 5 часов. Выезжаем. Нам через полчаса надо быть в бассейне уже. Так вот каждый день. Суета, колгота. Ну, стараемся успевать. По-другому никак. Опа-на! Кого я вижу? Это сам Андрюха. Поехал. Это не просто, а сам Андрюха поехал. Так что так. Всем здорово. Всех с пятницы, братва. Так, что, праздник к нам приходит. Впереди майские. Неделя длинная, выходные тоже будут длинные. Так что, так, сейчас что? Серегу выгрузился, летим до него. Он едет за материалом. Пустым, правда, но вариантов нет. Что-то пока вот так. Как бы какое-то движение есть, но все равно все ждут, все ожидают. Опять весовые кругом все это есть. Вот сейчас опять Максим у нас где-то в Липецкую область уехал. Опять, говорит, тонары перед весами выгружаются, потому что не фартануло, не повезло, да. Да и мы также, в принципе, легкими перебежками. Вот сейчас фотку прикреплю. Санек с Андрюхой грузится какими-то жаточками. Ну, все, чтобы в рамках дозволенного было. Вот. Как бы так. КамАЗик. Подъемчик чадит, все его обгоняют. Потихонечку едет, прет, чадит, везет. Так что такие дела. Ну, по плану, конечно, хотели завтра бы. Так, праздничный день. Кстати, у Санька день рождения у нашего Плотникова. Так что напишите комментарий, поздравьте его с днем рождения, пожелайте ему здоровья обязательно, что мы в свою очередь делаем. От себя, от всех пацанов, от подписчиков. Сань, с днем рождения тебе. Оставайся молодым, красивым, слушай маму, папу. Здоровья тебе, твоей семье и близким. Как бы так. В общем, такие дела. 26 апреля сегодня, напомню. Если все нормально получается, Санек выгружается. Завтра моем тягача и в воскресенье, ну или скорее всего завтра отгоняем его на сервис Мерседес. У нас посмотреть передок, может быть шкварня, да, там что-то сделать, схождение. Ну, в общем, осмотреть передок, что-то стучит. Сайлентблоки кабины, наверное.
Поэтому так, Липецк, говорит, весь там в этих весовых. Не проехать, не пройти. Все по норме, все как положено. Вот вчера Андрюх Чернышов выписали штрафелла. Штрафелла выписали Андрюхе. За ремень. Все было, все есть. А за ремень не фартануло. Не повезло, как говорится. Так что такие дела. Так, сейчас Юрич еще по бумажкам и в сторону дома. Попрем. Что там, напишите у вас, что какие дела, что с работой, чем занимаетесь. Ничего, пока ставки не поднимаются, улучшений сдвигов нет. У нас что-то пока улучшений сдвигов нет. Ну, как есть, что теперь ничего не поделаешь, зато правда. Кто попер? Красава Славик? Ха, не успел заснять. Проехал прям. Повез какую-то жатку. Спалил я его. Вот. И хотел... Такой вопрос типа того, да, крупные фирмы продают, меняют. Ты там что купил, ты его потом за что продашь и не продашь. Да, блин, ну вам же все равно никто правду не скажет. Ну я вот как думаю, вот уже какой-то жизненный опыт у меня есть. Никто, ни один ничего не скажет, что бери вот так, продавай то, и все, и ты озолотеешь. Да фиг его знает, что будет завтра, об этом никто не знает, правильно? Что, тем более через 3 года. Никто не знает. Все живут вот в моменте, как бы сейчас вот есть, сейчас все и что-то думают и планируют. Так же и я. Ну, мне вот надо, чтобы было так-то и так-то. Хочу попробовать. Вот, поэтому моя история, моя жизнь, как бы, я ее вам расскажу, свой опыт. За комментарии, за любые, очень спасибо. То есть, в любом случае, все правильно делаете. То, что там пора... У каждого свое мнение. Я также это приветствую. Сказали. Все верно. Потому что, блин, есть к чему как бы прислушаться, что сказать. Ну, постоянно писать, что да, там все здорово, ты красавчик, ну, блин, тоже такой себе. Как бы должна быть и обратная сторона медали. У кого-то есть какие-то опыты, да, кто-то там пишет, обращай внимание на то, на сё, там, на трали-вали. То есть смотри там первые там какие-то там километры, то туда-сюда, блин, ну это здорово на самом деле, потому что, ну, у кого-то есть опыт, кто-то его передал. Потому что, ну, надо быть добрее, я, во-первых, думаю, друг другу, правильно? Не завидовать там чему-то, жить, как меня учили, по своему там достатку, по своему уровню. Да, хочется европейца, хочется китайца, попробовать, все хочется, но пробуем пока вот на мазу. Звонит не перевозчики, звонит, сейчас увидел манипулятор, звонит мне заказчик один, мы работали долгое время с ним, ну, нашли подешевле они машину, ну, это естественно, правильно, мы ищем одних, других, как бы стараемся что-то выполнять. Ну, там история такая, в общем, он не звонил года 1,5 и говорит, блин, ты понимаешь, вот сейчас сезон начинается, вот тот-то, у него большая машина, как бы, и он не может нам отвезти. Он нас неделю динамит, не может отвезти плитку. Вот. Блин, чё как быть, как делать? И я говорю, ну, что делать? Да он там дешевле. Я говорю, ну мы работаем, кто дороже у нас есть, понимаешь? Ну давай, может, надо вот сейчас, понимаешь, вот все бросить и сейчас. Я говорю, вот, блин, если бы ты, говорю, ну, по-нормальному работал, все бы мы планировали, правильно? У тебя простой, у меня то простой, он говорит, будет там ехать за 200 километров куда в сторону Волгограда. Вот, везти там, как, не помню, что-то строительный материал, бордюры, что ли, там, ну не суть. Вот. Я говорю, ну если бы ты работал там, например, ну, с нормальными, с порядочными ребятами, которые как бы дорожат какой-то репутацией, там что-то стараются какие-то обязательства взять и выполнить, то было бы у тебя все хорошо. А так, я говорю, что теперь?
Я говорю, давай планирую теперь на 4. Ой, на какой? На 2, на четверг. Блин, да ты чё туда-сюда? Я говорю, ну, что я могу сделать? Может, думаю, будет урок, как вы думаете? Или им без разницы? То есть сейчас все равно кто-то за 3 копейки дешевле увезет. Но я не поехал, как бы. Ну, во-первых, что сейчас вот все распланировано. Кто-то какими делами занимается, кто-то что-то, кого-то сейчас куда-то дергать не хочется. Ну и, может, думаю, какая-то будет ему наука. Напишите в комментариях, вы как там, ну, с клиентами у вас, со старыми, с новыми, как связь может завязывать какие-то отношения, или тоже все сейчас большинство одноразовых позвонили и соскочили. У нас есть несколько постоянных клиентов, их немного, но как бы они присутствуют. Вот. А в основном разовые. Потому что всем не угодишь. Поэтому одна из причин то, что бросили манипуляторы, как бы цены не стало, а опыт был, и заходили новые игроки дешевле там на какую-то сумму. И клиенту было не объяснить то, что опыт твой был, он нафиг никому не нужен, твоя порядочность и обязательства, нужна была цена. Ну и не смогли мы быть конкурентными в этой сфере, наверное. Нет, ну можно было, да, там упасть, опуститься, но есть какие-то все равно свои, ну вот этот вот заработок, вот эта маржинальность своя какая-то, она есть, и падать лишь бы чтобы поехать не хотели. Вот Тамбов, тоже какие-то достопримечательности тут есть у нас в Тамбове, храмы. И такие вот колокольни, старые училища или школы, что это есть. Вот, живут люди, тусуются, двигаются, все четко, красиво. Всем доброго, бодрого, с вербным воскресеньем всех, дорогие друзья, зрители, гости канала. Вот выбрались сегодня с семьей погулять по набережной маленько. Хочу показать вам вот такую красоту у нас в Тамбове, в центре. Храм такой, да? Мы все проезжаем с Советской улицы, я вам показывал. Это они золотые купола. Там, по-моему, семинарий духовный. Ну, кто в курсе, в теме, тот знает. Вот. Поэтому красивая территория храма. Так, все зелено. Деревья уже все расцвели. В общем, отдыхал сегодня с семьей, гулял, ходил, бродил с младшим, старшим, со всеми. Мерс в ремонте. У Мана лопнула рессора передняя левая. Фотку вам сейчас приложу, покажу. Записал его тоже на ремонт. Поэтому такие дела. У нас впереди майские выходные. В общем, всем хочу пожелать удачной высадки картошки, хорошего отдыха, чтобы все набрались сил, терпения к новому рабочему там что недели. Да, на неделю будет короткая, 2 дня. Потом опять будет 9 мая, День Победы. Будет выходные дни праздничные. Май нас встречает такой шикарной погодой. Вот. Вот он. Здорово, парни. Друг сидит. Двоечник. Вот. Такие дела. Опять. Вот еще вам сейчас покажу. Вот, как у нас с Рассказовского шоссе въезжать. Еще один храм, да? Много у нас на территории храмов. Вот набережная обмельчала. Почему, никто не знает. Ну, это площадь музыки у нас там. Кто местный в теме. Вот. Вот так ничего, все потихоньку, помаленьку. Все машины намыли, помыли на мойке, на нашей импровизированной. Еще что хочу сказать. Всем большое спасибо. Всем большой привет. Огромнейший, да?
хочу пожелать, уже опять повторю, сил, здоровья, терпения, мирного неба над головой, чтобы все было хорошо. Обязательно пишите комментарии, напишите ваше какое-то там мнение, видение, задавайте вопросы, на них обязательно вам отвечу. В общем, как-то так. Небольшое, наверное, получится видео, но какое есть, хочу вам опять же таки выложить. Всем большое спасибо за подписку. У нас там уже 1400 человек. Ну что, мы 1500 наберем. Давайте поактивнее. Прожмем лайкос, поставим подписку, колокольчик, все дела. В общем так, всех обнял. Всем большое спасибо. Всем хороших выходных. Всем пока.